праздник введения во храм Девы Марии наступает, он весь род человеческий объединяет, Богородица людей планеты Земля вразумляет и на покаяние в православный храм направляет. Наш русский край и Калининград родной 4 декабря отмечает праздник святой. Ведь Иоаким и Анна торжественно идут, и в храм Иерусалимский дочь твою ведут. Богоотцы Деву Марию Богу правду посвятили, и исполнять волю Божию ее благословили. Марии надо было Божьи тайны познать, чтобы правильно жизненный путь свой избрать. Премудрость радугой наш город осенила, и счастье мирной жизни людям подарила, покровом снежным землю всю покрыла, и на радость Богородицы праздник совершила. Какая сказка в город к нам пришла, и вновь душа людей любовь нашла, красота с небес к земле прильнула, и светом истины нас припянула. Чудесный праздник в город к нам пришел, но почему такую радость человек нашел? Воскликнет ныне каждый человек, особенно в наш православный 21 век. Звучат синхронно все колокола, радостно светит всех церквей купола. Ведь снова в Божий храм богатцы идут, и дочь свою святую в православный храм ведут. Дева Мария незримо в каждый храм идет, и множество людей в него за собой ведет. Она для всех двери православных церквей открывает, где так величественно только в раю бывает. В Божьем храме торжественно хор воспевает, и душа человека вновь оживает. Ангелы Божьи с людьми в храме поют, Отцу и Сыну и Святому Духу славу воздают. Нет праздника милее, светлее, чище, ведь Бог зовет людей в свое жилище, чтоб души наши причастить и светом дух наполнить. Тогда завет любви и мира мы сможем все исполнить. Спасибо. Корреспондент ТАСС бывший, правильно? С генов мыши даже, с генов обезьяны даже мышь не произойдет. Человек разрушен. Прочитали все. Грядет год собаки. Ну и, значит, собаки тоже бывают разные. Вот меня потряс наш барбос, который в порту, в Рыбном, сходил в рейс, был, значит, за границей, на берегу, много раз мог остаться, но не остался. Запрыгнул на наш траулер, услышал русскую речь и приплыл сюда. И мы даже его в газете, в Калининградской правде печатали. Пес-патриот. Как он признания добился, остался неясным вопрос. На траулере поселился когда-то дворовый пес. С причала Калининградского известно наверняка, попал он в семью рыбацкую, как будущий сын полка. Водил он с экипажем дружбу, час отдыха развлекал, и за нехитрую службу еду, как все, получал. Совсем неинтеллигентно, если в пути кто мешал, он на суда конкурентов сердитым лаем пугал. Однажды в порту, где краном у нас перегрузка шла, лохматая иностранка сына полка увлекла. Когда не успел к отходу вернуться российский пес, решил экипаж, что свободу, наверное, выбрал барбос. Когда измененным маршрутом вернулись сюда на причал, барбос почти 4 суток их здесь терпеливо ждал. Едой соблазняли вкусной, махали подруги хвостом, пока не заслышал речь русскую, сидел на месте одном. Не дался барбос благородный соблазном себя увлечь, но сразу рванулся на родину, услышал русскую речь. С лохматыми диссидентами не вел он собачий спор. Воспользовавшись моментом, прыгнул с трапа на борт.
чтоб не сочли растяпой, который здесь счастья искал. Пес поднял заднюю лапу и чем-то пристань обдал. Ему рыбаки были рады и даже не скрыли слез. Пути до Калининграда к ним лез целоваться Барбос. Вадимушка, давай, готов что-нибудь? Ну, давайте. Да, а потом Ирина Васильевна и наш... Мария Николаевна, что-то вы хотите, да, потом? Да. Здравствуйте, я всех раз вас видеть, давно не видел, вот пришел с рейса, вот, вижу все в таком хорошем настроении, вот, и все очень хорошо стремится. Вот я был на Фарерских островах, вот, там удивительно живут люди, практически в коммунизме. На каких островах? На Фарерских островах, это недалеко от Исландии. В общем, расскажу пару слов. У них там бесплатный автобус, у них там бесплатный спорт, у них там бесплатная медицина. Вот. Ну, правда, там, да, 150 тысяч всего их там, да, но они не приняли санкции против России, вот, они живут там отдельно, вот, как бы, и у них там свое такое местное управление, у них там минимум бюрократии. И там вот можно подойти, посмотреть, как работает там министр финансов, там, или посмотреть, как там работает там премьер-министр. Ну, в общем, все очень открыто, все прозрачно, нет никаких этих самых вот этих, много всяких хождений по станциям. Вот. Все очень просто. Вот. Люди друг другу помогают, люди друг друга, много верующих людей, они лютеране. Вот. И живут все вместе, что очень хорошо. И, да, общины. У них такая община, коммуна, которая помогает друг другу жить. У них у всех практически свой дом, своя машина, своя семья. В семье, там по-разному, 1, 2, 3, вообще очень обеспеченные люди. Но они практически, несмотря на то, что север, они там не пьют. То есть у них, вот как у нас, заходишь в магазин, у нас тут водка, там сигареты, там хлеб, у них водка в отдельном магазине, далеко-далеко, где-то за городом. Если хочешь, езжай туда в этот магазин и покупай. А так вот зайдешь в магазин и запросто купить, там такого нет. Пожалуйста, хочешь, езжай туда. Вот. Не хочешь, вот. Не как вот ты пришел в магазин, и тут водка стоит, да? Вот там такого нет, то есть там соблазнов таких вот нету. Вот. И пиво, вот, есть там бары для туристов, прочее, вот. Достаточно все, дорого, очень дорого. Пиво, водка, сигареты очень дорогие. То есть, у меня вот тут, например, день рождения был, да, 26 октября. Вот, там взял бутылку 0,375, она на наши деньги стоит 1200 рублей. Представляете, вот, насколько там цены такие так дорогие. и должна стоить. Вот. Водка и сигареты. То есть, Пачка 5000. зато вот все, что касается здоровья нации, спорта, там все бесплатно. То есть, там, вот приходишь в фитнес-зал, да, кладешь вещи и занимаешься спортом. И никто тебе не надо платить никаких денег. Вот. Приходишь на стадион, там лежат мячики, ты можешь играть в футбол, сколько угодно. Вот. И никто эти мячики не берет. Вот. И вообще никто ничего лишнего не берет. Не своего, чужого никто не берет. Вот я пришел в этот самый футбол, поиграл, смотрю, лежит, ребенок забыл вещи, да? На следующий день прихожу, лежит. Вот. На третий день, видимо, он вспомнил, мама его послала, и он забрал свои вещи. А никто не тронул, никто. И люди очень доверяют друг другу, никто не ворует. То есть люди уходят, машину оставляют открытым. Вот, открытым, ушел в магазин, что-то там взял, а машина стоит открытая, никто ничего чужого не берет. У них там такое правило, что все друг другу помогают, чужого не язык какой у них там, английский? Да, у них там свой язык. Вот, А государство какое у них?
Ну, у них свое государство, Фарерские острова. Фарерские острова? Да. Он, да, ну, там бывшие... А где они работают? У них там... С подводной лодкой. Да, у них там, значит, очень хорошо рыболовля. Рыболовля, переработка рыбы. В основном на рыбе живут, а и на овечке. У них там много тепло, вообще, несмотря на то, что север, много травы и овцы. Вот. И они с этих овец, там, шерсть, у них свой бренд, там все шерстяные вещи. Вот. Они все это делают, да. Давай, прочитай. Да, вы, давайте. Да, мало времени. Да. Что-то. Так, сказка. Жила-была одна. Почему пчелы живут вместе, называется? Почему пчелы живут вместе? Была одна пчелиная большая семья. Мама пчелка трудилась каждый день. Она была добрая, заботливая. Мама весь день работала, чтобы накормить своих деток. А детки все время просили есть, и она все время их кормила. Ну, а папа трутень весь день лежал на диване, смотрел телевизор и пил медовуху. Вот. А мама каждый день выбивала все сил на работе. А дети поэтому предоставлены были сами себе. Они летали везде, сами по себе. Вот. И редко собирались вместе, только чтобы поесть залетали. И дети росли непослушными и часто хулиганили. То пчелка кому-нибудь в ухо залетит, то покусает кого-нибудь, то вообще улетит из дома в поисках приключений. Но однажды мама пчела заболела. И некому было кормить деток. И скоро дома закончился мед. И детки стали голодать. Тогда они собрались вместе и решили, что будут друг другу помогать и собирать мед вместе. И маме будут помогать, чтобы она не болела. И с тех пор пчелы живут вместе. И у них всегда есть мед. Спасибо, Владимир. Ирина Васильевна Булгакова. Дискутировать насчет революции, но в другой раз. Я прочитаю, пожалуй, только одно стихотворение. Написано оно в день, когда умер Дмитрий Хворостовский. Это из того, чем запомнилось это время. Через 4 часа. Теперь смолкали небо голоса. Течение реки с тембром голоса меняли. Талант твой неземной по чудесам. Его на крыльях ангелы качали. И сердцем вздрагивали мы за ямщика, за князя, изнывавшего в плену. Ты чувствовал страстями все века, всю музыку подвластную уму. Твой баритон по сердцу гладил нас, как бархат, как небесная лазурь. Он отзывался в космосе и спас людей немало от душевных бурь. Вселенским трепетом душа твоя звучала и замирал одним дыханием зал, когда Европа вся рукоплескала, московский Кремль, как сына, принимал. Ведь мужеством сибирского закала беда на годы от тебя отстала. Ты всем сказал, душа моя свободна, она поет, пока ей петь угодно. И спел ты реквием посмертный сам себе, что космонавту время назначало, как опустела вся земля во мгле, как будто солнце среди дня не спало. Ты не погас, ты светишь нам в пути, и молодой, седой головой несешь, как факельщик, идущий впереди, огонь сердец, летящих за тобой. Она 15 часов 5 декабря состоится поездка в Янтарь-холл на закрытие фестиваля
время в кадре. 15 часов от драмтеатра. Там в программе 16 часов экскурсия, а в 17 открытие и вручение призов и дипломов. Концертное сопровождение оркестра народных инструментов. Кто любит кино, 5 пожалуйста. декабря от драмтеатра. А драмтеатр будет автобус. В 3 часа. 3 часа. Так, давайте кто до последнего. Мария Николаевна, давай. Саша там сидит, Александр сидит. Маленькую. Я переиздала эту книгу, дополнила то, что не было никогда издано. В этой книге то ли недоизданные, неизданные, нашла вещи и поместила сюда. Я вам прочту, они все коротенькие, вот одну вещь. Хотела прочесть про собаку после того, как он прочел свое стихотворение. Как злую собаки. А теперь прочту другую, ладно уже. Эта история приключилась со мной в 9 классе. По вечерам, когда я приходил к моему другу Кольке Ванину, и мы болтали обо всем и ни о чем, из дома напротив звучала музыка. Кто-то играл на фортепиано. Поначалу меня это не трогало. Играешь, ну играй себе на здоровье. Но с каждым вечером эта музыка все больше завладевала мною. Сейчас-то я знаю, что звучали Шопен, Лист, Рахманинов, а тогда мало что смыслил музыки. Я не всегда улавливал мелодию, но все, что звучало, ложилось на мое настроение, на мое состояние. Казалось, что человек за клавишами не чье-то произведение исполняет, а свои чувства исторгает, свою душу изливает, говорит о любви, о неразделенной любви. Я в это время был влюблен в девчонку, а она на меня внимания не обращала. Поэтому музыка была и о моей неразделенной любви. Конечно, захотелось узнать, кто так здорово играет, душу терзает. Мое воображение рисовало образ юной талантливой девушки, безусловно красавицы, отвергнутой, непонятой, как и я. Она страдает и ждет родственную душу, то есть меня. Возвращаясь от Кольки, я огляделся воровато, убедился, что меня никто не видит, и подошел к окошку, из которого лилась надрывная музыка. Сквозь неплотно затянутую штору я увидел ее свою мечту, но которая ждет меня, и только меня. Но она сидела спиной ко мне, и ее лица я не видел. Долго ли, коротко ли я так стоял, не помню. Я слушал и ждал. То ли она почувствовала, что кто-то наблюдает за ней, то ли просто устала, но опустила крышку пианино и встала, повернувшись ко мне. От неожиданности я свалился с кирпичей, на которых пристроился, чтобы дотянуться до окошка. Я увидел не юное романтичное существо, а пожилую и совсем некрасивую женщину. Разочарование, которое я испытал, было сопоставимо с драмой неразделенной любви. На следующий вечер, услышав звуки, которые еще вчера будоражили меня, я попросил Кольку Ванина: закрой окно, да поплотнее, бубнит и бубнит, надоело. А ты знаешь, кто это? Спросил Колька. Это, брат, несостоявшаяся великая пианистка. Как это? Не понял я. Если великая, значит состоялась. А если не состоялась, значит не великая. Много ты понимаешь. Аккурат перед самой войной она отучилась в консерватории, послали ее на какой-то большой международный конкурс. И она там главную премию отхватила. Ну вот, мировая слава светит. А тут война, оккупация. Оказалась она в партизанском отряде. Сам понимаешь, автомат не рояль, а землянка не филармония. Болезни, ранения, пальцы не слушаются, суставы не гнутся, в карьере капут. Такая стала быть трагедия.
Замуж не вышла, детей нет, вот и живет одна. Бедная старушка, посочувствовал я. Какая она тебе старушка? Это болезнь ее подкосили. Да не сбывшаяся мечта иссушила. За окном рыдала пианино. За окном плакала душа. Чего ты окно-то закрыл? Неожиданно для себя напустился я на друга. Запечатался, понимаешь, как не знаю кто. Колька усмехнулся и широко распахнул балконную дверь. Внимай, впитывай, балбес. Нет, с этой минуты я уже не был балбесом. С этой минуты музыка вошла в меня навсегда. Я прочла ваши рассказы о медсестре. Мне очень понравилось. Спасибо вам большое. Замечательный вечер. А вы подписали? Укладываемся. Да, подпишите. Анки. Ну, подписали. Вечер. И я два стихотворения хотел озвучить. Одно о снеге согревающем, вот, второе о снеге леденящем. В декабре мы как бы пропускаем этот период зимнего времени, да, поэтому мне бы хотелось чуть-чуть все-таки вот коснуться 5 декабря, в частности, это, если не изменяет память раннего детства, древние календари, был день принятия самой демократической в мире Конституции. И в этом же месяце был рожден человек, вдохновивший на принятие этой Конституции и руководивший всем этим процессом. Значит, но опять образ почему-то сегодня вот здесь буквально катался у меня в мыслях. Не плачьте, дети, не плачьте, деды, я снесу вам яичко не золотое, а простое. И вот большой видится издалека. Чем дальше мы отходим от Советского Союза, тем больше мы понимаем его огромность и его сияющий и незапятнанный блеск. Эта возможность, наверное, уже не вернется, так сказать, человечеству и нам. Но о зиме и сугробах, вот первое как раз стихотворение навеяно, разумеется, нашими мысленными духовными зимами, которые вихри враждебные все сжимаются вокруг России. Мы не унываем, как в студенческой, уже, наверное, в 100-й раз вспоминаю, в постановке было как-то, вот университетские студенты ставили, подводная лодка не может всплыть, кислород заканчивается, но они телеграфируют туда наверх, вот, все нормально, вот, бодро идем ко дну, вот, все отлично. Ну, будем надеяться, что наша подводная лодка выдержит все вот эти прессы испытания. Последняя утрата. Эпиграф. Теряя память, мы теряем все. Царица ложь, который год на троне, привычно совращает молодежь. О сказочных правах взахлеб долдоня, на деле дав лишь то, что не втерпешь. Ударный труд и ратный подвиг дедов, от лаптя в космос поступь прямиком. Проблемы роста, радости и беды порочит все змеиным языком. И память терпеливого народа, как раненую птицу, пнув ногой, кричит: «Ату! Гоните стадо сброда, без племени и рода, на убой!» А мы все ждем.
ждем несбыточного чуда, что кто-то вдруг захочет нас спасти. И зарыдает меченый Иуда, согнавший нас со светлого пути. И второе.